социальных кодексах, в частности, в статьях НПК, также существует возможность привлекать а, стороны сторону для предоставления а, документов а, с судом, либо нарушение еще каких-либо правил к ответственности в виде штрафов или же а, возможности реакции в виде отдельных ограничений. А, я не ошибусь, если скажу, что каждый из судей наверняка сталкивался с управлением неуважением, у каждого возникал соблазн каким-то образом отреагировать на данный факт. <laughs> а, и при этом, позже не ошибусь, наверное, что скажу, что никто из здесь присутствующих, ну и никто из неизвестных судей, а, таким вот образом, который предлагает нам законодатель в виде статьи 185 3 клуба, не отреагировал. Почему? Этому есть несколько причин. А, причины, считают, а, основная причина состоит в том, что а, отреагировать предложенным образом достаточно сложно. И вот у этой сложности есть как раз причины, обусловленные объективными факторами и причины, обусловленные особенностью строения нашей судебной системы, правовой системы. Вот. Что это за объективные факторы? Объективные факторы отражены вот на обложке этой методички, которая была разработана нашим судом. Вот. На этой обложке вы можете видеть символы. Вот. Что это за символы? Вот. Если вы не посмотрите, вы увидите, что там есть весы, там есть чип, а, есть меч, как символы а, судебной власти. Вот. В данном случае эти символы попали на эту обложку не случайно. Почему? Потому что эти символы представляют собой смешение как раз трех элементов, которые происходят в случае, когда судья рассматривает дело по статье 185.3. Он рассматривает это дело, выступает одновременно пострадавшей стороной Он защищается, у него есть. Он выступает в качестве обвинителя, то есть он нападает, у него есть меч. и он тут же выступает судьей, а у него есть весы. Вот. При этом, естественно, мы видим то, что в данном случае нарушается принцип известный с древнего Рима: с равных должен быть резюмированным, то есть равных и равных не может иметь юрисдикция». В данном случае законодатель предлагает отступить от этого принципа и предоставить судье возможность рассмотреть дело, в котором он сам же является стороной. Вот. И необычность этой ситуации, ее, не, ее эксклюзивность уже сама по себе является сложной для расстояния судьей. Как это сам судья будет рассматривать свое же дело, в котором он уже выступает ошибка билше, и он же еще озвучивает даже позицию обвинения. Вот. И поэтому сложность смириться с этой ситуацией, она и является одним из факторов, которые предотвращают применение этой статьи, ну и в принципе участие в подобного рода мероприятиях. Далее, если вы посмотрите на этот значок, который на бложке расположен, вы видите там еще один символ. Он, он попал сюда тоже определенно случайно не случайно. Случайно, потому что он именно так не попался, вот этот значок попался именно только в на глаза. Почему? Потому что этот знак взят из закрытых источников, и, видимо, автор, который его заработал, хотел, чтобы никто другой его не использовал в его согласия, и сделал там такую помарку для того, чтобы она э, препятствовала несанкционированному использованию этого знака. Но вот. Я же подумал, что именно в этой, с этой помаркой этот знак наибольшим образом отражает суть данного вопроса. Эта помарка – это спираль, которую вы там видите. Спираль закрученная, заверченная. Спираль, которая в данном случае символизирует этот процесс привлечения к процессу очень сложный, запутанный, и разобраться в нем практически нереально. Э, сходу. Это вот. <laughs> действительно так. Почему? Потому что для того, чтобы привлечь к процессу необходимо совершить огромное количество процессуальных действий использовать большое количество нормативных актов, о которых мы будем говорить ниже, э, использовать большое количество статей, э, причем использовать для хозяйственного суда акты, которые являются для него чужеродными, да, такие как кодекс об правонарушения, который сам по себе достаточно э, является устаревшим актом, который был принят еще в 2006 году. Вот, с тех пор менялся, но по своей своей концепции он отвечает за те правоотношения, которые были тогда, которые тогда сложились. И логика его состоит в том, что он рассчитан на применение в стандартных, стандартных ситуациях, когда речь идет о привлечении к ответственности за совершение какого-нибудь простого правонарушения, или правонарушения права дорожного движения или санитарных, пожарных прав и тому подобного. А вот, в случае, когда речь идет о, о таком эксклюзивном правонарушении, как право управлении наложения к суду, этот кодекс применит примерно так же, как и законы 12 таблицы или законных Хаммурали. И приходит, приходится втискивать существующую ситуацию. Приходится применять те нормы, трактуя и давая им толкование какое-то, исходя из существующей ситуации. Прямых норм, которые бы отвечали на все вопросы, там не существуют. Каждая норма позволяет найти другую норму, которая не противоречит. Каждая норма, ну, например, сроки рассмотрения дела, с одной стороны, с одной стороны, говорится, что это дело рассматривается немедленно, с другой стороны, существует норма, которая говорит о том, что лицо должно быть уведомлено на дате времени вместо слушания дела, своевременно указывается в сроке по каким делам, по каким срокам. Вот. И немедленного уведомления там нету. Вот. С одной стороны, там речь идет о том, что это рассматриваться на основании протокола правонарушении. Тут же можно найти другие нормы, которые говорят о том, что протокол в этом правонарушении составляется. Таких вопросов там большое количество. Вот. И задача этой методички как раз состояла в том, чтобы обобщить существующие мнения, существующие позиции и собрать их воедино, составить вот такую инструкцию, которая позволяла бы... А вот весь этот огромный массив так или иначе взять и применить на практике с наибольшим эффектом. Какие цели преследовались при составлении этой методички? Эти цели тоже вынесены здесь же, вот на третьей странице. Вот эти цели состоят в том, чтобы не допустить создания добросовестного участника процедурного процесса, препятствование доступа к суду. Почему? Потому что все участники заинтересованы в проведении правосудия. И если кто-то из них страдает от того, что другая сторона способна грозно прикрепить на суд, посмотреть стройным взглядом и личным образом поставить эту ситуацию, в которой вынужден следовать ее приказаниям, то, естественно, этим самым будет ущемлено право права первую очередь Этим самым будет длину права другого участника на справедливый суд. Вот. И обеспечение таким образом вот это конечной цели обеспечения права на второй суд и является задачей, которую выполняет суд, применяя в данном случае эти нормы статьи с 8, протекает лиственности за совершение правонарушения. Какие задачи решаются судом по, непосредственно при исполнении при применении данной нормы? Прежде всего, это прекращение правонарушения. То есть в данном случае те инструкции, которые сюда собраны, они направлены на то, чтобы, не на то, чтобы привлечь на кого-то к ответственности. Сама по себе ответственность, как вы видите, она может сосредоточить на номинальных характер. Максимум, чем сегодня рискует лицо, проявляющее неуважение к суду, даже самым отъявленным образом, это максимум штрафа от 1700 гривен. Вот именно ответственность, вот. Но э, эта инструкция, я надеюсь, позволит не только привлечь его, она позволит и именно прекратить правонарушение, и в этом состоит основная цель, которая э, здесь заложена. Вторая, вторая задача это фиксация правонарушения. Э, говоря о фиксации, э, мы разрабатываем методичку исследование из того, что э, настоящий полководец вступает будет тогда, когда он уже выигран. И если судья уже затевается с этой процедурой привлечения кого-либо к ответственности, он должен сфиксировать это правонарушение таким образом, чтобы потом ни у кого не возникало сомнений, что оно действительно имело место быть. Вот. И здесь собраны подсказки о том, какие именно документы должны быть собраны, что именно должен совершить судья, что именно должен записать секретарь, как должен вести себя судебный распорядитель для того, чтобы собрать тот объем документов, который позволит Этому суду, и всем последствия достаточно четко и обоснованно судить о том, что да, это правонарушение было, и оно действительно зафиксировано сложным образом. Третья задача это привлечение, собственно, правонарушителя к ответственности. Вот. И четвертое это предупреждение правонарушений, то есть это общая частная превенция. Как исполняются в данном случае данные задачи? Они исполняются с помощью определенных последовательности действий, которые здесь. Предложено. Формулировать данную последовательность действий, мы исходили из того, чтобы с одной стороны упростить максимальное применение всех этих норм, которые регулируют данный процесс. Вот, а что такое упростить? Упростить это значит расписать роли конкретно каждого участника этого процесса, дать каждому свою прямую вещь который он сможет использовать, дать каждому конкретный текст, который может быть заложен в текст поционального документа, указать конкретные действия, которые тот или иной участник должен совершить. За основу, за идею, которая была взята в этом случае, была взята идея использования в свое время компанией которая сдала такой диск, который назывался Лига Тактика обороны который регулировал, который был тоже поведение субъектов хозяйственной деятельности в случае, когда они сталкиваются с неправомерными действиями государственных органов проверок, в виде неправомерных проверок, контролирования хозяйственной деятельности и тому в на этом диске Лига разместила тоже такие краткие инструкции, которые были адресованы отдельно охраннику, отдельно бухгалтеру, отдельно секретарю, отдельно директору, которые составляли такие, составляли такие определенные пошаговые там, закрыть дверь, открыть сеть, сказать то-то и то-то, позвонить в милицию, записать на удостоверение, ну и тому подобное. Вот. Это все было сделано именно кратко, в виде телеграфной режима, что позволяло с одной стороны обеспечить четкую реакцию, а с другой стороны не выступить за пределы каких-то правомерных дозволенных действий. Здесь мы попытались вот пойти по такому же самому пути, а именно взять каждого участника из этого процесса и для него прописать подобную роль в таком же -то точном телеграфном режиме который позволит, с одной стороны, не выглядеть клоуном, когда вас будут снимать на камеру или выставлять а, это видео в интернете. С другой стороны, не нарушить действительно чьи-то права, с третьей стороны, максимально четко а зафиксировать факт а, данного нарушения. работы. Этих блоков выделено 9. Вот. Эти 9 блоков <laughs> сформулированы таким образом, что первое это фиксация правонарушения бумажной формы. Вот. Здесь предложены варианты, что должен записать а, судья, что должен сделать судья, что должен записать судья, а, для того, чтобы фиксировать правонарушение в протоколе судебного заседания, которое ведется в хозяйственном процессе, как правильно отразить факты нарушения в процессе, на протоколе бумажной формы. Далее предлагается перейти на фиксацию с помощью технических средств. Почему? Потому что на самом деле стороны должны знать о том, что технические средства на самом деле это не способ скрывать судью в каких-то рамках. На самом деле наоборот присутствующим здесь сторонам, это способ как раз наоборот поставить определенные рамки соблюдения законности самих сторон, которые участвуют в этом деле. И потому рассчитывать на некоторые стороны сталкиваться с тем, что некоторые подают подаются надеяться, что они тем самым соврашимся судьи нет, они приводит совредостожить на судьи. И в данном случае как раз это нужно тоже использовать. И нужно использовать и случаи, когда сама сторона просит фиксировать, и в случае, когда она этого не просит, а сам судья должен быть заинтересован, должен зафиксировать происходящее в данном случае с помощью технических средств. Поэтому предлагается перейти в данном случае на такой способ фиксации и далее опять-таки действия, какие должен совершить суд и все остальные участники в данном мероприятии. Третье это объяснение нарушителя его прав и обязанностей. Четвертое это предупреждение о последствиях совершения данного правонарушения. Предполагается, ну, предполагается что... Данные шрифты являются необходимыми, во-первых, с точки зрения здравоногих и с точки зрения закона. Так сказано в тех нормативных актах, которые регулируют данный процесс. И логика сама себе подсказывает, что любое наказание должно следовать после того, когда есть попытка его предотвратить другими методами. Это нормальная реакция караульного, который сначала скажет, стоит стрелять, в область, а потом будет уже стрелять. И сначала холостыми, а потом боевые выстрелы. Так и здесь. Нужно попытаться разъяснить максимум, чем человек рискует, чем лицо рискует, что ему грозит за то правонарушение. И в случае, если это тоже не срабатывает, то уже после этого переходить к следующей стадии. А следующая стадия называется составление протоколов и если мы откроем, это очень интересная стадия, если мы откроем а, кодекс от о правонарушения, если мы откроем литературу научную, которая существует по этому вопросу, мы видим то, том, что в кодексе существует масса коллизий, связанных с этим вопросом. В научной литературе есть масса разъяснений, масса мнений, высказать по этому вопросу. Составляется этот протокол, либо не составляется. Если разъяснение административного суда, и сказано, что он нет, не составляется. Если мы будем буквально читать статьи мы тоже придем к выводу, что он не составляется. Но при этом все равно остаются другие статьи, которые могут поставить под сомнение этот вывод. И мы пришли к выводу, потому что для того, чтобы избежать возможных обвинений судьи в том, что он что-то нарушил, где-то не гарантировал права участника и тому подобное, следует все-таки составить по такое вот Это является дополнительной гарантией того, что дело -то после корона правильно, будет осмотрено объективно, что судья не сам по себе взял там еще попасть, там что-то а постороннее лицо суток распорядок составил протокол, зафиксировал на проводношение, а потом судья уже ступил выступил ролик судьи и рассмотрел его.